Пожалуй, ни одно направление раннего развития не приводит к такому количеству сломанных копий, как изучение иностранного языка с молодых ногтей. Можно ли овладеть иностранным, а то и несколькими, когда и родной это еще толком не освоен? Можно и нужно, убеждены специалисты Центра развития ребенка «Планета знаний». Вот уже 4 года, как Планета знаний работает в городе Запорожье. И мы с радостью хотим сообщить, что у нас есть масса детей и довольных родителей, э и детей, которые изучают английский язык и любят говорить на английском языке. За последнее время у нас возникло очень много вопросов от родителей, которые хотят не английский язык, а какой-нибудь другой иностранный язык. Возможно ли это? И мы с уверенностью сейчас говорим «да». Потому что новинка в методике Мещеряковой – это французский язык для малышей. Здешний принцип обучения базируется на убежденности в том, что ребенок должен получать от урока прежде всего удовольствие. Детвора на занятиях в планете знаний поет, играет, общается с преподавателем и друг с другом, разумеется, на иностранном языке. При этом поначалу учитель использует и родную речь ребенка. Полное погружение в чужую языковую среду происходит только тогда, когда маленький ученик к этому готов. Вы не поверите, но уже буквально спустя месяц после начала занятий малыши начинают бесстрашно говорить на чужом языке, будь то английский или французский, используя при этом правильные грамматические конструкции и хороший словарный запас. Такие блестящие успехи достигаются благодаря особой методике, которую преподаватели планеты знаний обучают на специальных курсах в Москве. В центре используют методику преподавателя Валерии Мещеряковой. В России по ее системе занимаются давно и активно. В Украине авторская разработка появилась благодаря запорожской планете знаний. В основе методики импринтинг, то есть способность детского мозга запечатлевать яркие образы навсегда. Импринт это впечатает, совершенно верно. Вот мозг ребенка, он обладает этой потрясающей способностью. Он впечатывает в себя биты информации, которые вокруг него э, находятся, не анализируя в том виде, в котором есть. То есть фактически он, в отличие от взрослого человека, видит реальный мир, а не мир, пропущенный сквозь призму своего прежнего опыта. И это дает возможность ему изучить иностранный язык, как второй родной. То есть он его не пропускает сквозь призму своего предыдущего опыта, своего родного языка, а просто альтернативным путем выражает свои мысли на этом языке. Очень помогает в обучении английскому и французскому позитивный настрой на успех. Всего стоят одни названия ступеней. Я могу петь, я могу говорить, я могу читать, я могу писать, я могу анализировать. Уверенность в себе и своих знаниях снимает пресловутый барьер, который зачастую мешает свободно говорить даже выпускникам элитных школ. Детей в возрасте от 2 до 9 лет в планете знаний определяют в группу в зависимости от возраста и уровня развития. Каждое занятие длится 25 минут. Заданий на дом не дают. Для закрепления материала достаточно ежедневно прослушивать 10-минутный аудиоурок с диска которые используют и на занятиях в центре. Голоса носителей языка дают маленьким ученикам возможность приобщиться к аутентичному произношению. И не просто приобщиться, а и заговорить самим. Центр розвитку «Планета знань». Английская и французская мовы для детей с 2 до 12 років. Филиалы в разных районах места. Телефоны 050 699 99 82 701 36 60 вчи любляче, вчися граючи.